Уже неделя в командировке по России без интернета. Только встречи, переезды и разговоры с людьми, которые знают о нагрузках больше, чем любой психолог. Общалась в основном с коллегами из МЧС, и один из них, узнав, что я веду блог, поделился со мной своим пониманием опоры. Вот вдумайтесь. Самый опасный фундамент тот, который не скрипит. Если дом молчит при ветре, значит он уже сломался внутри, просто не подает голос. А когда подаст, будет поздно. И меня осенило. Мы привыкли думать, что наша внутренняя опора проверяется отсутствием страха, сомнений и боли. Что если нас шатает, значит фундамента нет, а если все ровно есть? Но правда совсем обратная. Парадокс заключается в том, что настоящий внутренний фундамент проявляет себя не устойчивостью, а чувствительностью, не глухотой к ударам, а способностью их ощутить и передать сигнал. Если вас задевает критика, это не слабость, это признак живой конструкции, она сигналит. Внимание, здесь нагрузка. Если вас не задевает вообще ничего, это не сигнал, это молчаливый дом, который вот-вот сложится. Опора не в том, чтобы не качаться, опора в том, чтобы, качаясь, слышать каждый свой скрип и вовремя сказать «мне больно, здесь трещина, нужно внимание». Простая проверка. Вспомните, где вас задело за живое, и спросите себя, не почему я разваливаюсь, а о чем этот скрип, что именно во мне сейчас вибрирует. Так вот, тот, кто боится своих вибраций, стоит на песке. Тот, кто их слушает, стоит на граните, даже когда вокруг землетрясение.